хрена? Эй, Вито, проснись и пой! Господи! О боже, Марти, не ори, а! Голова раскалывается! Прости, Джои. И хватит называть меня Джои. Крыша поехала! Вито, спускайся! Господи боже! Это еще что за хрен? Голосок у парня, блин, прям дятел Вуди. Помнишь, пацаненка жил напротив моего дома? Мне надо было грузовик собрать, так он меня подбросил. А что за грузовик? Он нам денежку принесет. Прыгай, по дороге объясню. Садись за руль. Куда? Риверсайд. Ладно, едем в Риверсайд. Ну и ночка, да? Ну да, можно сказать и так. Ты все еще злишься? Нет? Ну что ты, подумаешь, труп закопали. Прям мечтал. Выйду и... Да ладно. Ты же оторвался с девкой. Ну да, да. И за это спасибо. Но за то, что было потом, благодарить не стану. Ладно, ладно. Слушай, сегодня все будет куда лучше, обещаю. Очень на это надеюсь. Заезжаем в пару мест, распродаем сигареты, потом отгоняем грузовик обратно к Эдди и получаем свою долю. Раз-плюнуть. Постой. Помнится, меня как-то раз за решетку упекли за такое вот раз-плюнуть. Не волнуйся, я уже этим занимался. Давай в Риверсайд. Ну, как скажешь. Поверь, ты мне спасибо скажешь. Something is on my mind. Da, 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 da. If you do what I want you to, baby, we'd be so far. Oh, life could be a beach if I could take you up in paradise up above. If you would tell me I'm the only one that you know, life could be a dream, sweetheart. Shaboom, shaboom, ya la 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 la. ECLA. Что теперь? Теперь разбираемся с клиентами. Эти парни покупают у нас груз. Пошли со мной. Давай лезь наверх и подавай товар. Привет, блок красных. Вито, подай блок красных. Отлично, давай. Эй, хорошо, что ты приехал. Курить нечего. У меня блок синих. Вито, один блок синих. Да, вот его. Получай.
черта! Хай, сержант, как дела? Как всегда, блок синих? Думаю, в этот раз мне белое. Слышал, Вита? Давай, блок белых. Супер! Спасибо, Джо. А теперь исчезни отсюда, понял? Ну все, поехали. Садись, Вита, дальше в Милвилл. Сегодня все отлично. Мы серьезное бабло срубили. Сидел. Вот про это я и говорю. В чем дело? Тебе кто-то с утра в кофе рассал? Ты что, забыл, как клево было? Ага, напоминай мне иногда, ладно? Yeah, if it was for having you, I'd be rocking and hollering too. Ooh, this feeling's killing me. Well, I won't stop for a million bucks. I love you so. I just hold it tight and don't let go. One day, baby, you'll quit me, yeah. Crying and soaking wet. Yeah. One thing, baby, I'll never stand. Let's kiss a bird of me. Hey, there's a crash in my ear. This feeling is killing me. I won't stop for a million bucks. Ты все в другом городе решил за нами собрать. Видишь, я же говорил, все как по маслу. Ладно, ты почти загладил это. Почти. Да ладно, что может быть лучше? Свежий воздух, отличная компания, да еще и хорошие парки. Совсем неплохо для того, кто только что из-за решетки вышел. Ладно, ладно. Слушай, если следующие несколько часов будут похожи на эти, я все прощу. Вот это наша мета. Так, мы почти сломали. Давай блок синий. Да, вот его.